Нурлинги, посмотрите на этих малышей. Какие они милые, веселые И порождение хаоса, демонические создания зло воплоти. Ну, в мире Вархаммер это норма. Мужчины, женщины или ребенок. Капитализм не жалеет никого. Точнее, Гримдарк не жалеет, да. Так вот, наши маленькие засранцы в максимальном прямом его значении являются слабейшей боевой единицей во всех войсках Нургла. Хотя медленных вонючек и так мало кто любит из-за их затяжных и скучных боев, но Нурлинги же себя показывают в этих скучных войсках как худшие, а значит они худшие среди худших. Ну, не стоит плакать, малыш. Все-таки они демоны, а значит на что тогда способны. Например, 20% физрезиста и маленькая стоимость содержания. Ну, на этом в целом все. 0 брони, почти нулевая способность попасть по врагам и супер медленный темп перемещения. А еще не сгорают, когда не надо. Ох. Дедушка Нургл, дай мне сил. И вы думаете, это все? У демонов есть одна особенность. Они могут нанимать войско сразу же, но немного ранеными, что очень напоминает систему войск хаоса. Но тут есть один маленький нюанс. Чтобы получить эти войска, нам нужно построить дорогие здания и ждать, пока оно эволюционирует и даст новые войска, что занимает от 4 до 20 ходов. Кроме того, что мы играем слабаками, так еще и нанимать и сколько хочется тупо нельзя. Класс. Бомба. 7 нурлингов против всего мира. 10 БДСМов с 10. Сможем ли победить гномов и вампиров всем этим убожеством? Сегодня и узнаем. Приятного просмотра. У каждого ребенка должен быть папа. Я бы даже сказал пахан. Именно поэтому нашим лордом на этот челлендж будет Кугат. Он единственный, кто хоть немного имеет бонусы для козявок, регенерация вокруг себя, затем и просто так всем, но открываются эти бонусы ой как не скоро. И работают только у прокачанных войск, что в любом случае превращает нашу компанию в начале в сущий ад. Самое забавное, что и технологии на кугатиков почти отсутствуют, да и те бустят просто копейки. Короче, что стартовый нурлинг, что прокачанный, разницы почти никакой. Звучит отлично, если ты любитель грязных извращений. Используем одну из особенностей фракции, а именно создание чумы. Надо же хоть как-то превратить наших детишек в хоть что-то похожее на воинов. На самом деле чума дело дорогое, ведь постоянно требует инфекции, которой у меня почти не будет. Ведь здание на войско тоже требует инфекции, а значит нурлинги сами себя не наймут. Про чуму, походу, думать не стоит. Так вот, убираем с нашего войска всех юнитов, которые могли бы наносить урон, и погнали ломать зубы динозаврам. Я этот бой, честно говоря, уже отыграл десятки раз, чтобы подготовить себя к будущим мучениям, потому что, поверьте, переигрывать бои будут очень часто. Иначе этот челлендж не пройти. Короче, занимаю высокую позицию войсками и обстреливаю кугатом раптору, пока те не подошли. В фокусе всегда лучше ближников, потому что дальники и так всегда будут фокусить нашего скуфа, а он почти бессмертный, 16 хп на начальных этапах, бояться нечего. А значит, сначала перебиваем милишников, а затем тупо пугаем дальников, и победа в руках. Всего-то 8 минут на стартовый бой. Ой, зачем я в это ввязался? На самом деле, это моя тактика на все будущее прохождение. Жалко, конечно, что у вампиров нет дальников, а значит, план не прокатит. Короче, почти нулевые потери и все войско вообще не кознутое, а значит, делаем штурм на город. Тут слава Нурглу, автобой решил, что и сам сможет без потерь. Повезло, повезло. Сразу договариваемся с крысами, они все равно долго не протянут, а вампиров нам и так надо убивать. Так что монетку поднять не будет лишним. Теперь смещаемся не на столицу провинции, а чуть вверх, пока раптор войска не набрал. Поверьте, я отыграл этот старт уже десятки раз, тут даже первую провинцию захватить почти невозможно. Короче, добегаю до города и начинаю штурм. Тут абсолютно такая же тактика. Заходим в позиции и терпим. На самом деле тут весь урон очевидно наносит лорд и магия Нургла, ведь, как вы, возможно, забыли, но нурглицкий помет не наносит урон вообще, но при этом возле пахана они умирают очень долго, что хоть немного упрощает мне это прохождение. Забываемся в коробку и терпим, карлики, терпим очередные веселые 8 минут
боя. И всего один потерянный демон на фоне целой истребленной популяции ящеров. И вот он, последний бой за провинцию. Людоящеры забились в столицу, а значит нас ожидает бойня. Нанимаю еще одного лорда, на пахана он не тянет, значит будет сынишка Коля, пусть служит дедушке вечность. Окружаем столицу, нам предрекает достойное поражение, а значит пора люто потеть. Ящеры выбирают быть счастливыми, нападают первыми, нападать на фракцию, которая специализируется на обороне, критическая ошибка. Ну а мы, как всегда по классике, ставим коробку на краю карты, чтобы не окружили, и жестко показываем скилл терпежа или пердежа, ну тут уже кому нравится. Короче, столица в огне, их лидер отступает весь обосранный, а значит Нургл доволен. Осада прошла супер банально. Зашел Кухат и всех раскидал. Не сильно помню, как автобой вообще умудряется терять детишек, когда при моем управлении они не теряют ни одной единицы. Первая провинция в руках, а значит полный вперед на вампиров. А нет, это еще что? Одна из главных проблем нурлингов на карте: все лорды вокруг считают нас слабаками, а поэтому штурмуют нас за милую душу. Огр долго резину не тянул и решил прямиком на столицу зайти и сломать микабину. А мы что? А у нас выбора нет. Тактика терпежа с нами еще надолго. Огры, в отличие от ящеров, вообще не ощущают магию Нургла. Они слишком жирные и крупные, а значит придется по старинке пытаться задушить лорда и обратить в бедство войско. Очередные 8 минут вонючей услады. Слушайте, мне кажется ли 8 это число Нургла? И в итоге всего один потерянный демон и куча потрепанных огров, но войско убить не получается. А значит на второй ход делаем еще один абордаж жирных жоп демонов на жирные жопы огров. На этот раз 8 минут вони привели к нулевым потерям и очередном отступлении того же самого войска огров. Короче, уже на третий финальный заход мы все-таки смогли задушить один единый отряд бедных огров автобою. Ну, наконец-то. Ну что же, теперь уже точно пора показать, кто тут главный терпила на районе этим треклятым некромантом. Теперь наша цель — опорный пункт вампиров. Башня Скраб. Нужно разбить основные силы нежити, но есть проблема. Передо мной два полных стека любителей некрофилии. Эту ситуацию переиграл десятки раз. Как ни крути, пачка с 14 нурлингов тупо не вывозят легионы смерти в лобовом столкновении. И тут мне в голову пришел гениальный план. Выставляю приманку нашего одинокого лорда Коляна, а сам прыгаю в засаду. Один из вампиров ведется на вкуснявку, и мы щелкаем его в окружении. У вампиров есть та же самая слабость, что и у демонов. Они рассыпаются в труху, как только лорд склеивает ласты. В этом плане душить их было намного проще, чем жирных огров. Одной левой пяткой стираю первую армию, а вторую решаю хитро заманить поглубже на свою территорию. На следующий ход нападая на ослабленного Гельмана Гурста. Доминация вроде за нами, но автобой все равно пророчит нам позорное поражение. Не верю, мы легион смерти, мы дети Нургла, дедушка не даст нам проиграть. Или даст. Тогда применяем невероятно гениальный подход: коробка в коробке. Главная боль в армии Горста даже не он сам и не его зомби, а проклятые ужасы склепа. Этих ребят тупо нечем пробивать. У их гора хп, бешеный реген, им плевать на наш урон. Только с 4-й попытки мне повезло. Ужасы вырвались вперед всей армии, что позволило мне завалить их толпой и сжечь один отряд. Второй же держался до победного, настолько они жесткие, что даже в кольце демонов им все нипочем, пока есть хоть капелька здоровья. В итоге 13 минут лютейшего пота и щепотка удачи. Минус 2 отряда у нас и разбитый в ноль некромант. После такой успешной бойни я решил заглянуть к Златозубу. Огров можно втянуть в любой конфликт за чеканную монету. А у нас с экономикой все шикарно, детишки много не кушают, особенно под присмотром Кугата. Потратить 20к золота на старте для нас не проблема. Втягиваем жердя в войну, добиваем Горста и идем боевым маршем захватывать его земли. Но только я восстановил силы, наш треклятый враг Огр набрался сил и решил сделать очередной марш-бросок на меня. На этот раз автобой справился сам. И слава Нурглу, терпеть очередные побегушки за этими пузанами вообще не хотелось. Захватываю какой-то небольшой украинский городок Свиноторг. Я бы мог уже добить Огра, но вампирам не спится в их гробах. Они хотят отомстить за их унижение и разрушить мой город, поэтому я решаю вернуться и добить некроманта вместе с Гризусом. Разбиваю маленький отряд Горста, а затем штурмую их главную столицу — зловещий лес. По дороге встречаю достойное сопротивление
состоянием, но после величайшей терпилки у башни Скраб мне уже нечего бояться. Хоть врагов было в 3 раза больше, это никак не повлияло на легкую победу с нулевыми потерями. А вот вампир был уничтожен в 0. Короче, столица пала. Вампиры почти полностью уничтожены, а мне в голову приходит мощнейшая мысль. А что если я предложу Гризусу зловещий лес? О! Вассалитет, 8 по уровню силы лорд, просто отдался в рабство вонючим детишкам за вонючее дерево. Обожаю Вархаммер. Короче, добить вампиров не будет для нас трудностью, с такой-то мощью под боком. Но только я решил посмотреть состояние компании, то увидел, что 2 фракции гномов были разбиты в 0. 27-й ход, Карл, каким образом упало государство гномов? Неужели дедушка так постарался? Ну ладно, с этим мы разберемся потом. Сначала добьем вампиров и огров. Перетягиваю войско на запад, захватываю провинцию Некроманта, а затем я добиваю 4 полка огров и с концами стираю их с карты. И по факту моя миссия на кампанию закончена. Хоть и грязно, ну а что вы еще ожидали от детишек Нургла? Я решил посмотреть, кто же уничтожил гномов. И вы охренеете. Всю пустыню под 0 истребили скавины. Те самые, которые всегда унижаются перед гномами. А тут целый геноцид. То, как здесь играет и на карте, конечно, большие вопросы. Но что есть, то есть. На этом моя миссия на сегодня завершена. Но дедушка Нургл недоволен тем, что гномячий трофей себе забрали крысы. А значит, наступление вонючих детей продолжается. И если вам интересно, как я истребил целые полки хвостатых, а затем штурмовал владение Динча, то пишите в комментарии «Петух и крыса». А также ставьте свои грязные немытые лайки, чтобы дедушка вас тоже любил. На этом все. Спасибо, что смотрели до конца, и увидимся в следующем хардкор прохождении. Удачи!